Всем привет! С вами инженер-электрик Якимов Игорь. Давненько у меня не было видео по электрическим теплым полам, но сейчас я расскажу про умный терморегулятор Velrock AZ, которым можно управлять через интернет посредством приложения в телефоне с любого места земного шара. Также в приложении есть функция геозонирования, что позволяет автоматически выключить или уменьшить обогрев пола, когда все члены семьи находятся за пределами выбранной зоны. Напротив, при входе в эту зону любого члена семьи включится теплый пол на прогрев до комфортной температуры. Это позволяет экономить деньги на электричестве и создает максимальный комфорт при эксплуатации. Приложение можно привязать к голосовым помощникам, таким как Алиса, и в результате управления теплым полом можно осуществлять голосом, как делается в фантастических фильмах. Приложение дает подробную статистику работы теплого пола, включая затраты на электричество. Кроме того, производитель заявляет, что в терморегуляторе предусмотрена возможность работать совместно с другими системами «Умный дом» благодаря поддержке протокола MQTT, а также есть HTTP APA. Данный терморегулятор может работать как в программном режиме, так и в ручном. Об всем этом вы узнаете из ролика. Ссылку на поставщика, где я заказывал этот терморегулятор, я оставил в описании. Если вас интересуют обзоры современных приборов автоматики и электрики, то подписывайтесь на канал и жмите колокольчик. Особая благодарность за ваши лайки и репосты. Терморегулятор Velrock AZ поставляется в такой красивой упаковке. Обратите внимание на надпись «Для профессионалов» и гарантию 5 лет. Сзади на упаковке указано, что он может управлять нагрузкой 3000 вольт-ампер или 16 ампер и регулирует температуру от 5 до 45 градусов. Открываем коробку. Сверху лежит инструкция. В ней достаточно подробно описано, как работать с терморегулятором, но практически нет информации о работе прибора с приложением. О работе с терморегулятором, приложениями вы узнаете в этом и следующих роликах. Вот сам регулятор теплого пола. Этот регулятор имеет белый дизайн. Существует и черный вариант дизайна. Вот такой датчик температуры с жестким проводом длиной 3 метра. Он имеет сопротивление 10 кОм при температуре 25 градусов. Если вы хотите старый ваш регулятор заменить на этот регулятор Velrock, то для него могут подойти датчики от других регуляторов с такими же характеристиками. А также аналоговые датчики NTC 4,7, 6,8, 10, 12, 15, 33 и 47 кОм при температуре 25 градусов. Шкалу сопротивлений датчика вы видите на слайде. Есть рамка для терморегулятора. Она такая же, как в розетках серии Unica и Unica New от Schneider Electric. Если вы используете эту серию розеток на объекте, то можете один или несколько терморегуляторов объединить с другими розетками или выключателями с помощью общей рамки. Тут буклет, в котором указано, что компания Velrock занимается не только терморегуляторами, но и реле напряжения. О реле напряжения Velrock я планирую делать видеообзоры. Подписывайтесь на канал, чтобы их не пропустить. Данный терморегулятор может управлять электрическими и водяными теплыми полами. А как мы знаем, сервоприводы клапанов бывают с разными контактами. Как нормально открытый, так и нормально закрытый. В дополнительных параметрах приложения мы можем изменить тип контакта, включив функцию «Нормально замкнутый контакт». Работает терморегулятор с напряжением 220 вольт.
Он измеряет температуру от минус 28 до 75 градусов, но регулирует температуру в диапазоне от 5 до 45 градусов. Верхний уровень регулировки можно ограничить или наоборот повысить до 75 градусов настройками в приложении. Терморегулятор устанавливается на высоте от 40 см до 1,7 метра вместе с минимальной вероятностью попадания влаги и уверенным приемом Wi-Fi. Он потребляет небольшой интернет-трафик, порядка 20-30 мегабайт в месяц. Для корректной работы терморегулятора по графику, а также для дистанционного управления им, прибор должен быть постоянно подключен к интернету, так как он синхронизирует свою работу с облаком Velorak. Если доступ в интернет отсутствует или в сети перебои с электричеством, то возможно отставание в работе расписания при программном режиме работы. После восстановления доступа к интернету, настройки и ход часов синхронизируются с облаком Velorak, и терморегулятор начинает работать точно по расписанию. Терморегулятор подключается по стандартной схеме. К этим двум клеммам подключается датчик. Сюда подключается фаза, сюда 0 от сети. И к этим двум клеммам подключается нагрузка, наш теплый пол. Заземление к теплому полу подключается напрямую, минуя терморегулятор. Перед включением питания я рекомендую еще раз проверить правильность подключения терморегулятора. При неправильном подключении он может выйти из строя. При монтаже электрического теплого пола датчик прокладывается в гофрированной трубке, где его размещают на равноудалении между витками теплого пола. При подключении теплого пола рекомендуется использовать УЗО и автоматический выключатель на 16 ампер. Во влажных помещениях наличие УЗО обязательно. В инструкции производитель рекомендует для надежной и долговечной работы терморегулятора, чтобы нагрузка на контакты не была более 2/3 номинального. Если она больше, то необходимо использовать контактор на подходящий ток, хотя я не представляю, где в подрозетнике разместить этот контактор. Разве только рядом дополнительный щиток поставить. Я бы сказал так, что желательно использовать терморегулятор при нагрузке не более 2/3 номинальной, чтобы увеличить срок службы терморегулятора. Если нагрузка больше, то лучше поставить два отдельных теплых пола с отдельными терморегуляторами. Данный терморегулятор предназначен для использования совместного с приложением Velorak, так как основная функциональность его достигается именно за счет применения приложения. Поэтому для начала посмотрим, как работает терморегулятор с приложением, а дальше я расскажу о настройках на самом терморегуляторе и как им регулировать без приложения. Подключаю терморегулятор. Он показывает температуру датчика. Если терморегулятор подал напряжение на теплый пол, то тут загорается красная лампочка. Вот я поднял температуру, и она загорелась. И у нас загорелась лампочка, которая имитирует нагревательный элемент теплого пола. Если вы подключаете терморегулятор первый раз, то сразу после подачи напряжения терморегулятор в течение 10 минут ждет подключения от приложения для привязки к сети Wi-Fi. При этом мигает синий индикатор 2 раза в секунду. То есть регулятор работает в режиме точки доступа. Если этот индикатор горит постоянно, то установлено соединение с облаком Velorak, и терморегулятор с ним синхронизируется. Если индикатор вообще не светится, то Wi-Fi с интернетом не обнаружен. Если мигает раз в 3 секунды, то подключение к Wi-Fi есть, но связи с интернетом нет. Устанавливаем приложение на телефон.
У меня телефон с Android, поэтому я захожу в Google Play, набираю Wellrock и ищу. Вот у нас приложение Wellrock. Открываем. У меня горит надпись «Открыть». У вас же будет надпись «Установить». Открываем. Прежде чем подключать терморегулятор, проверьте, чтобы он находился в режиме точки доступа. При этом синий индикатор мигает 2 раза в секунду. Если у вас не мигает, то включить точку доступа можно через меню терморегулятора. Как это сделать, я расскажу позже. Чтобы подключить устройство, нажимаем плюсик. Подключаем устройство. На телефоне должен быть включен прием Wi-Fi. Вот у нас наш терморегулятор. Нажимаем. Сейчас мы подключаем терморегулятор к Wi-Fi сети квартиры. Выбираем сеть Wi-Fi и задаем пароль. И настроить. У нас приложение синхронизируется с терморегулятором. Ожидаем. Иногда на регуляторе проскакивают разные надписи в процессе подключения, и это нормально. Добавить устройство к вашему аккаунту. Нажимаем «Да». Приложение предлагает переименовать устройство. Я рекомендую этим воспользоваться. У меня уже подключен один терморегулятор, который я назвал «Кухня». Вновь подключенный терморегулятор назовем «Спальня». Здесь же мы можем задать мощность нагрузки. Выбираем группу регуляторов, к которой нужно подключиться. У меня всего одна группа First Group. Я ее оставляю. Вы же можете создать несколько групп, например, под разные квартиры. Или разные группы помещений. Например, ванную и туалет отдельно, а спальные комнаты отдельно. Это сделано для упрощения управления большого количества терморегуляторов путем группового регулирования теплых полов. Также вы можете задать мощность теплого пола, который подключен к регулятору. Это позволит контролировать приложение потребляемую электроэнергию. Если применяем датчик стандартный, который входит в комплект, то настройку датчика не меняем. Нажимаем птичку, и наше устройство добавилось. Открываем приложению доступ к своему местоположению. Мы находимся в главном меню управления терморегуляторами. Тут отображается два терморегулятора. Первый я подключил ранее, и он не подключен к сети. И это мы видим по перечеркнутому облаку. А вот терморегулятор спальня мы подключили только что. И видим шкалу Wi-Fi, показывающий, что регулятор подключен как к сети, так и к приложению. И теперь мы можем терморегулятором управлять дистанционно. Как мы видим, тут отображается температура датчика терморегулятора и температура уставки. С помощью полоски снизу мы можем поднять температуру уставки. И как мы видим, загорелся оранжевый значок, что означает, что терморегулятор включил теплый пол. Если мы опять опустим, то нагревательный элемент выключился. Нажав значок справа, мы можем выбрать режим работы терморегулятора. Ручной, программный или в отъезде. Или вообще отключить терморегулятор. Вот я сейчас его отключил. И у меня индикатор на терморегуляторе погас. Включаю вновь. Индикатор терморегулятора вновь показывает температуру. Нажимаем на название или иконку терморегулятора и попадаем в расширенный функционал терморегулятора. Тут 4 страницы, название которых отображается снизу. Сейчас мы находимся на странице с графиками. Если мы потянем вниз за маленькую серую полоску под названием терморегулятора, то откроем дополнительное меню для управления терморегулятором. Иногда с этого меню управлять удобнее. Вот мы тянем ползунок, и у нас включился обогрев пола. Вот уменьшаем, и обогрев выключился.
Тут также мы можем настроить режим работы терморегулятора. Поднимаем опять за серую полоску. Смотрим, какие тут страницы еще есть. Мы можем настроить расписание при программном режиме. Тут находятся расширенные настройки терморегулятора. А на 4 странице мы можем настроить режим отъезд. Все эти 4 страницы мы рассмотрим подробно в другом ролике, который я планирую выпустить в ближайшее время. Там же я расскажу про настройки самого приложения. Так что подписывайтесь на канал и жмите колокольчик, чтобы его не пропустить. Как только я ролик выпущу, ссылку размещу в описании. Выходим из режима, нажав верхнюю кнопку устройства. Если мы нажмем троеточие, то открывается контекстное меню, в котором открываются дополнительные настройки. Лучше задавать настройки сразу группе, а не каждому терморегулятору отдельно, что мы сейчас и сделаем. Самой интересной настройкой является геозонирование. При этой настройке терморегулятор может отключать и включать обогрев в зависимости от нашего местоположения. Настраивается он довольно просто. Нажимаем местоположение. Для начала выберем радиус. Когда мы будем в этом радиусе, будет включен обогрев. Приложение сразу показало домиком, где сейчас расположен терморегулятор. Можно его положение подкорректировать. Вот мы настраиваем радиус. Мы можем настроить диаметр зоны от 50 метров до 2 километров с точностью 10 метров. Но на этом настройка геозонирования не заканчивается. Тут можно и подключить к этой функции всех членов семьи. Каждому члену семьи назначить роль. Назначить, как будет управляться теплый пол в зависимости от попадания членов семьи в зону контроля. Этому я посвящу отдельный ролик, где подробно расскажу о всех настройках. Как только я его выпущу, то размещу ссылку на ролик в описании. Про остальные настройки контекстного меню я также расскажу в дополнительном ролике. В приложении терморегуляторами можно управлять как отдельно, так и группой в целом. Вот нажимаем First, тянем серую полоску вниз. И сейчас мы можем управлять всеми терморегуляторами в группе. То есть если мы вот зададим 30 градусов, то выходим и видим, температура уставки обоих терморегуляторов стала 30 градусов. И еще интересная функция – это голосовое управление теплыми полами при помощи Алисы. У меня сейчас установлено приложение «Дом с Алисой». Как видите, при установке приложения все мои терморегуляторы перекочевали в приложение. И я могу нажать кнопку «Говорить» и давать команды Алисе. Какая температура в спальне? К сожалению, программа, которую я записываю в телефоне, конфликтует с микрофоном Алисы. Я не могу сейчас это показать, но поверьте, это работает. Как видите, тут целая переписка. Это я говорил с Алисой. Как видите, она изменяла мне температуру, выключала терморегулятор. И у Алисы довольно много команд, которые она может выполнять. Если хотите, чтобы я создал ролик по голосовому управлению терморегулятором, то пишите в комментариях. Пусть желающих много, сделаю отдельное видео. В принципе, можно управлять теплым полом не только Алисой, но и с помощью Маруси, установив ее приложение. Данный терморегулятор может работать и с веб-приложением. Для этого достаточно в браузере набрать app.velrock.com, заполнить логин и пароль такой же, как в мобильном приложении, и вы попадете в веб-приложение Velrock. Мы находимся на главной панели управления. Как видите, тут оба моих терморегулятора, кухня и спальня. Мы можем их регулировать каждая по отдельности. Вот поднял температуру.
И как видите, загорелся значок, что обогрев включен. Вот мы убрали, и обогрев выключился. Также можем управлять целой группой. Нажимаем на First Group. И мы также имеем 4 вкладки. Вот графики, расписание, настройки, отъезд. Возвращаемся в панель управления. Управление через веб-приложение практически такое же, как через мобильное приложение. Более подробно про веб-приложение я расскажу в отдельном видео. А теперь посмотрим возможности терморегулятора без приложения. У него всего 2 кнопки. Левая кнопка – это удержание, вход в меню и навигация по нему. А правая кнопка удержанием включает и выключает терморегулятор. Этими же 2 кнопками плюс-минус изменяется значение настроек. Чтобы подрегулировать температуру в данный момент времени, кратковременно нажимаем кнопку минус или плюс. Цифры начинают мигать, и мы можем или длительным удержанием, или короткими нажатиями регулировать температуру теплого пола. Вот я настроил 35 градусов, и у нас включился обогрев. Уменьшаем до 25, и у нас нагрев отключился. Если мы вместе удерживаем обе кнопки более 6 секунд, то включаем блокировку кнопок для защиты от детей. Опять удерживаем 6 секунд, блокировка отключается. Если кнопку минус удерживать более 15 секунд, можно узнать версию прошивки терморегулятора. Вот у нас версия прошивки F2.5. Если же ее держать более 27 секунд, то произойдет сброс на заводские настройки. Сброс я делать не буду. Чтобы войти в меню терморегулятора, жмем кнопку минус 3 секунды до появления надписи REG. Тут мы можем включить ручной режим, режим работы по расписанию. Вот я сейчас включил в режим работы по расписанию. Согласно расписанию у нас сейчас полы должны быть включены. Мы можем в данный момент подрегулировать температуру. Вот я поставил 25 градусов. И у нас обогрев выключился. Сейчас входим в меню. Сейчас TPR это временный режим. Он включается, если регулятор работал в режиме расписания, но мы температуру вручную изменили. Температура будет поддерживаться до следующего периода в расписании. Режим отъезд устанавливается только с приложения, и отключить его уже можно с кнопок регулятора. Если мы входим в меню и делаем 2 нажатия, то можем регулировать яркость экрана в режиме ожидания, который включается через 20 секунд после последнего нажатия кнопок. Если входим в меню и нажимаем 3 раза, то получаем код для добавления регулятора в аккаунт на сервере Velrock. Если уходим в меню и делаем еще 3 нажатия, то настраиваем управление через Wi-Fi. Вот у нас в режиме клиент. Можно в режиме точки доступа или отключить внешнее управление. Если у вас нет связи приложения с терморегулятором, то проверьте эту настройку. Входим в меню и добавляем еще 4 нажатия, то мы можем подкорректировать отображаемую температуру. Если показания терморегулятора и образцового термометра расходятся. Здесь мы можем подрегулировать мощность подключенной нагрузки. И следующая регулировка – это уровни блокировки внешнего управления регулятором. Я ставлю OFF. Блокировка отключена. Общее впечатление. Очень мудрёный прибор, но позволяет автоматизировать обогрев. Его стоит покупать, если вам нужно групповое управление терморегуляторами, если хотите управлять ими голосом, а также если для вас полезна функция геозонирования.
При этом нужно учитывать, чтобы регулятор работал корректно, он должен быть постоянно подключен к облаку Velrock посредством Wi-Fi и интернет. Как стыковать функционал этого терморегулятора с умным домом посредством API, вы можете узнать у производителя, если для вас это актуально. Также я оставлю ссылку на IP в описании. Сама возможность подключения к умному дому – это большой плюс прибору. Более подробно о функции данного терморегулятора я буду рассматривать в новых роликах. Подписывайтесь на канал, чтобы их не пропустить. Вы также можете проверить описание. Если дополнительные ролики уже вышли, то ссылки на них вы найдете в описании. Если у вас есть опыт эксплуатации данного терморегулятора или возникли по нему вопросы, то пишите в комментариях. Также под видео будет ссылка на инструкцию к прибору и магазин, где я этот терморегулятор покупал. Поделитесь видео с теми, кому данный терморегулятор будет полезен. Подпишитесь на канал и жмите колокольчик, чтобы не пропустить новые ролики. Жмите лайк. И до встречи в новых и старых роликах.